И традиционно стучит, гремит на пороге, чем сердечко ваше успокоится. Прекрасно. Стучит к вам некие перемены. Перемены такие судьбоносные, возможно, повторяющиеся события, но очень важный, очень значимый старший аркан. Сегодня прекрасные выпали 3 старших аркана. Перемены, возможно, цикличные, возможно, судьбоносные, скорее всего, судьбоносные. Гремит вам воспоминания, ностальгия о чувствах, которые были. Будьте в виду. Встречаться с кем-то, общаться, вспоминать. Прям будет очень приятно. И солнце. Солнце у нас счастье, позитив. Будете гореть идеи, гореть. Это на пороге у вас. Гореть идеи, общаться с детками. Кто-то прекрасные новости узнает. Возможно, о пополнении в семье. Возможно, о приезде детей. Либо отпуск с детками. Но что-то будет связано очень радостное. Будете трудиться вместе с детками. Или просто проводить время в кругу семьи. И сердечко ваше успокоится любовью. Вы сделаете выбор в пользу любви. Придет к вам любовь. Вы почувствуете себя нужной, желанной, самое важное, необходимое. Такой раскладик у нас получился. Я хочу, чтобы эти все 4 карты были, не будем ни одну из них выделять, потому что они все прекрасны. Пусть колесо фортуны запустит самые положительные, позитивные в вашей жизни действия. Это все приведет к чувственности, к любви. Будьте счастливы.